поужинали все вместе, посидели, пообщались с моей сестричкой, с ее мужем. И сейчас снова на прогулке, потому что хочется нам использовать эту возможность, конечно же, которая нам дана, побывать в этом замечательном городе, особенно летом, когда такое хорошее настроение, когда замечательная такая погода. Вот. И мы хотим, конечно, как можно больше походить, погулять, посмотреть здесь. Сейчас как раз жара спала, такая прохлада, такой ветерок, так хорошо. А мы гуляем. Вот. Сейчас направляемся мы по направлению к церкви. И Оля, моя сестра, она сказала, вот сейчас мы туда придем, и потом будет дорога, можно будет прям пойти погулять в лес. Дети не захотели. Они, как всегда, дети. Все, им уже все много слишком, уже они устали. Правда, непонятно, из-за чего устали. Я говорю, дети, вы такие молодые, вы уже устали. Робби за рулем ехал. Мы не устали, они уже устали. Все, сами не знают, от чего устали, но устали. А мы нет, мы наслаждаемся дальше. Может быть, еще покушаем мороженку где-нибудь. Все очень красиво. И покажем все вам. Смотрите, здесь белки по улицам просто бегают. Вот они. Робби, смотри, сколько белок. Вон еще одна белочка сидит. Эй! Оп, оп, побежала. Еще одна. Орешки. А у нее орешек у этой белочки. Они прям тут по улицам бегают. Надо же. Да, вот что значит рядом лес у них здесь. И они резвятся. Красавица. Мы тоже идем по направлению к лесу, вон туда, в сторону леса. Здесь вот какая-то стройка большая, что-то здесь ремонтируют. А мы гуляем, просто красота. Здесь все так красиво, такие домики интересные, везде цветы, столько зелени. Вот все-таки другая местность, сразу по-другому немножечко все воспринимается, да? Другие постройки, другая архитектура. Сейчас мы подошли к церкви. Вот такая башня большая с часами. Часы показывают время 7 часов 20 минут. Они идут все с купания, Робби. Пойдем туда посмотрим. А вон указатели, вон куда идти. Видишь, вон стоят. Ну-ка пойдем. Здесь кафешка, люди наслаждаются, сидят. Робби смотрит на указатели, куда идти, что смотреть. Так, сейчас пропущу я автобус и перейду дорогу. Ух, какая огромная, красивейшая клумба. Но это же чудо. Вот вам кусочек красоты. Что, Робби? Шляпшон, ja? Робин любимый тортик. На велосипедах люди приезжают отдыхать сюда. Здесь очень много отелей, очень много апартаментов, где туристы, приезжие, все, кто хочет здесь отдохнуть, приезжают, останавливаются. И вот, смотрите, какой красивый здесь на стене, какая экспозиция с часами. И моя сестра тоже сказала, что этот город знаменит именно часами с кукушкой. Видите, это было вот здесь на стене, сделано в 1982 году. Робби посмотрела, говорит, а вот это для тебя. Здесь объявление, что встречи по вязанию организовываются. И вот написаны даты.
Среда 12 августа, 26 августа, начало в 19:30. Вот можно прийти и повязать. Идем, и я слышу пение птиц. Теперь мы находимся с другой стороны церкви. Тоже красиво очень. И вот такое пение птичек здесь. Березка стоит. Роби говорит, надо идти наверх. Иду за Роби. Вот мы обошли теперь церковь с другой стороны. Теперь мы находимся вот с этой стороны, где капеллы. И вот здесь мы подошли к ратуше. Вот здесь написано Ратхаус. Везде снова я вижу цветы. Посмотрите. Раз. Там на втором фонарном столбе еще. Вон как красиво. Здесь везде. Вон на перилах огромнейшие цветы. И вот такие указатели везде. Видите, вот написано направление, куда идти. Вот, например, мини-гольф здесь есть, площадка. Кур-парк, можно там погулять. Каждый дом красивый, каждый дом красиво украшен. Очень интересные дома. Вот если у нас, например, в Аугсбурге, как правило, дома все похожи, то здесь все дома абсолютно разные. У нас, если стоит одна улица, то на всей улице все дома одинаковые, а здесь нет. Но это, я понимаю, школа, наверное, да, Роби? Или что это такое? Так, здесь делают часы. Вот написано. Здесь делают часы, часовые механизмы именно с цепочками, вот эти гирьки. Ой, какие дома, один красивее другого. А здесь, посмотрите, отель и ресторан. Вот такой вот маленький, уютненький отельчик, и здесь ресторан. Так, Роби пошел гулять, я за ним. Ой, какая красотень. Глаз не налюбуется. Здесь очень красивое место. Если вы никогда не были в Schönwald, то я вам очень рекомендую посетить. Здесь действительно очень красиво. Вот сейчас мы зашли вот в такой небольшой парк. Как здесь красиво, ухоженно сделана лужайка, вот с такими арками. Посмотрите, а в арках вот так вот цветы подвешены. Подвесные цветы, внизу елочки. И вверху в каждой арке вот подвесные цветы. Это чудо. А вон там фонтан. Здесь ромашки спрятались, поникли лютики. Красотень. Травка покошена, как красиво. Вот на лавочке люди сидят, книги читают, газеты, отдыхают, наслаждаются. Можно послушать шум воды. Чудо чудесное. Чистота и красота. А с этой стороны вот дома и там лес. Сказочно красиво. Поднимаемся наверх, а здесь клумба одна красивее другой. Здесь еще одна клумба. Вот фонтан мы теперь обошли. Здесь что-то, наверное, концерт какой-то готовится, или был, или будет. Посмотрите, вот это, наверное, сцена. Здесь крытая крыша. И вокруг этой сцены просто стена цветов. Это же просто чудо. Вот такая красота на протяжении всей сцены. Вы такое видели где-нибудь?
Я нет. Да, вон там сцена. И вот такое чудо. Очень красиво. Так тихо, спокойно. Шум воды. Поют птички. Просто чудесно. Мы идем дальше. Ну вот смотрите, я говорила вам, что здесь везде растут рябины. Ну вот мы сейчас идем гуляем, и вот стоит огромнейшее дерево. Просто очень-очень большое, высокое. И это снова рябина. Видно вам? Посмотрите. Так, с какой стороны показать? Вот. Все усыпано рябиной. Вы видите? Это все рябина. Но это не рябина, понятно. А вот грозди рябины висят. Чудо. Просто чудо. Вот такая красота. Вау. Классно. Столько рябины много в одном месте я ни разу еще не видела. Хотя у нас на Кубани тоже много рябины росло, но настолько много я не видела. Ну вот мы и пришли в лес. Вот здесь тропинка. Можно ходить гулять. Здесь лес, а здесь озерцо, в котором можно купаться. Это такой вот здесь бассейн, озере. Не знаю, Руби. О, туда идти нельзя, нам только по тропинке тогда наверх подниматься снова. Пойдем посмотрим, что там у нас красивого. Ой, хочу мороженку или посидеть, попить что-нибудь, колу, хочу сладенького. Или кухонь, что-нибудь такое хочется. Раз уже диета у меня опять фургает. Ты виноват опять. Да. Ну, здесь вот что-то такое красивое. И снова цветы, цветы, цветы. А, ну это относится к... А, Руби, это я знаю, что это такое. Это ванны специальные здесь. Ванны. Вот. У кого проблемы с ногами, с венами, это специальные такие ванны. Здесь очень холодная вода. Как правило, из горных ручьев вода течет. Нужно заходить сюда, высоко поднимать ноги, шагать, высоко поднимать колени и шагать в воде. Это усиливает кровообращение и отток крови от нижних конечностей, чтобы чтобы кровь не застаивалась в нижних конечностях и не было закупорки вен или варикозного расширения. Ну и вот тут как раз горный ручей, я так подразумеваю, что вода это сюда циркулирует, вот, и здесь можно делать эти ванны. Хорошо. Так, мы зайдем. Так, ты воду попробовал, Робин? Вообще вода должна быть прям холодная. Ну-ка попробуем. Ух-ху-ху-ху-ху. Водичка какая. Ух, холодная вода. Да, это течет с горного ручья. Ну вот тем и знамениты, и тем и эффективны эти процедуры, что это холодная вода, и нужно ногами двигать в этой холодной воде. Не стоять, а именно двигать, держаться рукой за вот эти вот перила и по кругу вот так ходить, высоко поднимая колени. В течение 7-10 минут, то есть 7-10 минут. И потом выходить, у вас почувствуете вы сразу свежесть и легкость в ногах. Здесь у нас горный ручеек, маленький водопадик. Вода чистейшая, каждый камешек видно, посмотрите. Классно. Вот, после процедур можно здесь посидеть. Там вот, кстати, что-то написано. Сейчас почитаем. Что там? Вот так, все понятно. Значит, посмотрите. После того, как вы сделали процедуры вот там, в воде, после этого нужно перейти по мостику и босиком пройти вот здесь несколько раз по вот этим разным поверхностям. Видите, камни, потом галька,
И вот здесь такие, ну, кора от дерева. Это точно так же усиливает циркуляцию крови, а также еще очень хорошо для ног, так как ноги, массаж получается у вас ступней за счет того, что здесь разная поверхность, по которой вы, соответственно, ходите здесь босиком. Ну и точно так же это все очень хорошо для ног, для кровообращения и вообще для здоровья. Робби решил, что нам нужно подняться вон туда, на самый верх, и там пойти погулять, посмотреть, что там интересного. Поднимаюсь наверх. Здесь специальная лестница. Вот мы поднялись наверх, запыхались немножко. Зато посмотрите, какая красивая панорама. И вон там вдалеке заход солнца. Как красиво. Еще видно даже солнечные лучи. А небо какое. Облака. Красота. Здорово. А здесь у нас с этой стороны, вот мы сейчас поднялись. Вот там вот мы были с вами. Поднялись теперь по лесенке, одной, второй, сюда. И теперь мы с вами в лесу. И нас снова встречает рябина. Вот такие огромные елки. Робби пошел уже вперед. Здесь уже вот такая вот дорога с щебенкой посыпана. И вот, как я уже и говорила, везде рябины. Везде рябины. Вот смотрите, снова рябины. Вот ветки рябины. Везде рябина. Очень красиво. Мне сразу вспоминается Кубанский край, Краснодарский край, Кубань. У нас тоже очень много рябины в Краснодаре. А там какой ландшафт. О, деревенька какая-то там, домишки, красота. И вон там заход солнца. Сейчас я пойду, постараюсь вам с другой стороны снять солнышко. Ох ты, сверчки, какие трели издают. А вон впереди пасутся коровы. Вот они. Коровы пасутся. И вот такая красота. Абend. Часы бьют на башне. Точнее, пробили уже. А мы направляемся дальше. Сейчас очень комфортно вечером, вот просто прелесть. Я даже думала, что позже будет уже как бы, ну, прохладно, хорошо. Но нет, уже вот в 7 часов мы как раз поужинали. В 6 часов был ужин. Вот мы поужинали все вместе. И уже в 7 часов вот прям так было хорошо. Просто замечательно. Гулять очень приятно. А здесь из дерева такие лежанки сделаны. Можно полежать и зарядиться вот этим всем позитивом и энергией природы, пением птиц, заходом солнца и вот таким замечательным ландшафтом. Как это красиво, глаз радуется. Жалко, конечно, что камера не передает всю эту красоту, но я думаю, что вы представляете себе, как же все-таки это замечательно и красиво здесь. Здесь вот канатно-кресельная дорога. Мы как раз поднялись. То есть зимой здесь, если много снега, то можно кататься на лыжах. Мы возвращаемся потихонечку. Снова в сторону города. Может быть, еще покушаем мороженка с Робби. Или какой-нибудь пирог с кофе или с чаем. Здесь Родлбан.
А здесь на санках, а здесь на санках катаются, вот Робби говорит. Вот с этой горки на санках катаются. Классно. Здорово. Ну вот можно и летом люди приезжают, поэтому и курорт, что летом люди приезжают, и зимой также люди приезжают. Робби говорит, вон там какой-то домик в деревьях, там, наверное, какая-то колдунья живет, как в сказке. Сам смеется. Гуляем и не можем налюбоваться этой красотой. Это просто вот глаз радует, хочется просто остановить мгновение, остановиться, просто никуда не спешить, не суетиться. Просто постоять и полюбоваться вот этой всей красотой, что мы сейчас и делаем. Сверчки везде, трели, и везде рябина растет. Вот куст рябины, вот дерево рябины, вот дерево рябины, вон там снова рябина, вон там еще рябина. В общем, везде, вот здесь по лесу везде растет рябина. Это сказка. Вон Робби стоит, наслаждается. Красота, да, Робби? Красота. Как красиво. Робби говорит, надо минимум 2 раза в год вот так приезжать в какое-то такое замечательное место на 1 неделю. И просто ходить здесь по природе, гулять и наслаждаться. Теперь мы вышли из леса, снова мы в городе. Везде клумбочки, горшки, цветы. Какой домик замечательный, как красиво, какие украшенные здесь балкончики цветами. На каждом балконе цветы. Чудо. Здесь вот такая длинная лавка. И снова дерево рябины. Очень красиво. Здесь ручей. Есть такой ручеек. Часы бьют на башне. 8 часов. Колокольный звон, как красиво. Вот покажу поближе вам вот как раз любимый тортик Робби. Шварцвальдер Киршторте. Вот он его очень любит, надо будет обязательно попробовать. Вот так. Мотоцикл с люлькой, как вам, а? У моего дяди такой был в России. Ну что, Робби, пойдем дальше? Гуляем, наслаждаемся. Как же здесь классно. Но еще, конечно, сейчас на данный момент не так много людей. Вообще это, конечно, курорт. Здесь гораздо больше отдыхающих туристов. Но в связи с тем, что сейчас корона, соответственно, конечно, не такой большой приток людей. Вот даже, видите, написано здесь курорт. Везде написано курорт. Мы пришли. Вот наш Курхаус Виктория, где мы остановились. В
Вот так красиво. Старое колесо от телеги. Что-то Робби там увидел, меня зовет. О, какое колесо. С меня ростом практически. О, вот это колесико. Здесь посуда красивая. О, красота. Это мы. Не, Роб, я достаточно палку селфи вытянула и подняла, чтобы тебя было видно. Что? А то, если я буду себя показывать, то ты будешь обрезанный такой весь, без головы. Ну и? Да, я вот так вот тянулся. Брит. Ничего не надо брить. У Робби был герпес, он не мог толком бриться, и поэтому усы отпустил. А мне нравится, когда усы. Да, Робби? Не. Почему? Мне нравится, А такой мне нет. красивый, импозантный мужчина. Да, сейчас- А раньше у Робби были длинные волосы. Когда Доминик родился, у Робби были волосы до плеч. У него такие волнистые волосы, он был похож на пирата. Такой красивый. Мы гуляем дальше. Замечательно у нас, да, Роб? Как настроение? Да, хорошо. Хорошо. А что нет? А что нет, все хорошо у нас. Отдыхаем, гуляем. Замечательная погодка. Завтра, правда, обещали немножечко дождик, но не знаю, будет или нет. Вроде бы, как сказала Оля, что с утра будет пасмурно, может быть дождь, но Может быть, зато потом солнце. будет после обеда хорошо солнечно, но не так уж и жарко, как сегодня. Потому что Ох, сегодня сегодня было 36 катастрофа. градусов, 37 это было что-то, конечно. Мы зашли в кафе «Мороженое», взяли по мороженку. Я взяла себе, а что я взяла себе? Ананас и Ягоды. клубничку, вот так вот. А Робби взял себе манго и цитроны, лимончик. Всем приятного аппетита! Кушаем мороженка и пришли вот к такому замечательному месту. Стоим, любуемся, наслаждаемся вот таким видом. Розовые облака, розовое небо и такой ландшафт. И снова на балкончике цветы. А здесь вот у входа такая красивая композиция, сердечко из дров, такие плетеные корзинки и цветочки. Дом номер 13. Замечательно. Но мы давно такой красоты не видели. Конечно, это здорово, это чудесно. Где-то побывать в другом месте, особенно когда вот так вот стоит городок и вокруг города сразу лес, но это просто чудо. Конечно, это место курортное, конечно, сюда люди приезжают отдыхать, наслаждаться, провести выходные, может быть, или даже отпуск. Я думаю, что здесь прекрасно и осенью, и весной, и зимой. А мы подошли к вот такому интересному дому. Робби увидел здесь везде вот такие маленькие ветряные мельнички. Деревянная вот такая мельница. Красивая. Вот, крутится от ветра немножко. Фигуры разные из металла сделаны. Это для украшения, сада, кто этим занимается. Вот такой фонтанчик. Здесь такие каменные лавочки сделаны. И красивые цветы. 1547 erbaut.
Это дом 16 века. До сих пор стоит. И renoviert 1889. Да, его вот реновировали в 1989 году. Посмотрите, какой домик. А наверху кто-то живет. Вон там свет горит в окне. Вот здесь дом. Красота, просто красота. А внизу вот такая вот, ну, лавчонка. Здесь можно купить сувениры. Я вот вижу открытки сувенирные. Если завтра будет открыто, можно будет посетить. Вот снова такое сердечко красивое. Стол деревянный. А внутри в магазине разные украшения для сада, для дома, для террасы. Ну и, конечно, смотрите, настенные часы с кукушкой. Прелесть. Все из дерева, весь дом из дерева. Наверху на балконе красивейшие цветы. Я тоже очень хочу, чтобы у меня в саду были вот такие цветы. Обязательно сделаю себе. А внутри все из дерева. Я вижу вот через окно. Все из дерева. Ой, нам надо сюда завтра обязательно зайти. Лесовичок. Часы. 9 часов 10 минут. Вот здесь написано, что дом этот 16 века и был снова отреставрирован в 1989 году. Вот так он выглядит. Я перешла дорогу, чтобы снять подальше, чтобы вам было видно, как в общем выглядит весь этот дом. Здесь каждый домик красивый. Мы с Робби идем, говорим, ой, этот дом красивый, и этот дом красивый. И каждый домик здесь красивый. Потому что мы уехали из Аугсбурга, мы находимся в другом городе, а в другом городе всегда что-то новое, всегда что-то красивое, и кажется не такое, как в своем городе. Но здесь за счет того, что, конечно, рядом лес, и это курортный городок, конечно, здесь все равно другая архитектура, постройки другие. Вот с этой стороны, видите? Все из дерева, все абсолютно из дерева. И вот стоит как реклама, вот так около дома. Робби присел на лавочку отдохнуть. Здесь снова такие вот колеса от телеги стоят. Если завтра будет открыто, мы обязательно с вами сюда завтра прогуляемся. Весь дом сделан из дерева. И мы посмотрели с Робби, даже крыша сделана из дерева. Робби сказал, что, конечно, содержать такой дом, это нужно иметь действительно, ну, достаточно финансов, потому что дерево требует очень много и очень большого ухода. А здесь все деревянное, абсолютно все. Даже посмотрите, вот для дождя, вот это для слива дождя воды, это тоже сделано все из дерева. Из ствола дерева, пол ствола дерева. Даже крыша из дерева, но это вообще. И здесь живут люди, замечательно. Наверное, это передавалось из поколения в поколение. Наверное, дедушки все жили, занимались здесь вот резьбой по дереву. И вот так из поколения в поколение передавали этот дом и содержали его. Это, конечно, большое уважение заслуживает. Это семья, которая сохранила такой дом с 16 века. А вот здесь вы видите, вот где стоят деревянные фигуры, вот они стоят на огромных санках. Это санки. Тоже из дерева. И полозья деревянные. Вот, смотрите, я приближу. Видите, это санки. Огромные санки. Вот так мы с вами прогулялись сегодня. День подходит наш к концу. Очень был он продуктивный. Конечно, мы много времени провели в дороге. Мы ехали почти 3,5 часа. Но это того стоило, я могу сказать. Так, здесь солнце. Наверное, лучше будет с этой стороны, да. Показывая вам вот такой вид, чтобы вам было видно ландшафт такой красивый.
Мы направляемся снова по пути в наш отель, где мы остановились. Время у нас уже без 29 вечером, но посмотрите, как еще светло, как красиво. Мы очень рады, что мы сюда приехали. Я, конечно, сомневалась, я не знала, получится ли у нас приехать или не получится, потому что я работаю, и очень часто бывает, что я по субботам работаю, поэтому я не знала, получится у меня поменяться с коллегами или нет. Но знаете, меняться всегда не хочется, коллеги не хотят меняться, особенно когда дело идет, разговор идет о выходных, да? А тут как раз суббота, но тем не менее... Пошли, конечно же, мне коллеги навстречу, так как я сказала, что я еду к своей сестре в гости. Поэтому, конечно, мои коллеги пошли мне навстречу. Спасибо им большое за это. Робби сказал, что у него жажда. Он еще хочет, может быть, пиво выпить. Так что сейчас, я думаю, где-нибудь около отеля, где мы остановились, присядем в кафе. И еще посидим. Смотрите, как красиво. Какое чудо. А сверчки поют. Как классно на улице. Светло еще достаточно. И так приятно, так комфортно. Сейчас, наверное, где-то, может быть, градусов 22, 24 на улице. Ну, здорово, здорово. Нам очень понравилось. Робби сказал, что мы обязательно сюда приедем еще раз. Может быть, весной, может быть, осенью. Вот так тоже на выходных отдохнуть, погулять просто. Просто без цели, знаете, вот так вот отдохнуть, насладиться природой, полюбоваться природой, отдохнуть от суеты и кутерьмы городской жизни. Вот так вот в деревушечке отдохнуть. А еще мы всегда думали с Робби, вот когда зима, так хочется куда-то поехать в горы, в какой-то такой дом, знаете, где камин. И вот так вот падает за окном снег. В таком доме из дерева, где, вот, например, комната из дерева, да, камин горит. Сидеть около камина, наблюдать, смотреть на огонь и наслаждаться. Это так классно. Мы обязательно это сделаем. Надо только домик такой найти в горах красивый. Посмотреть по интернету. Очень часто люди ездят, вот так отдыхают именно в зимнее время. И мы с удовольствием тоже это сделаем. Что больше всего нам здесь понравилось, это то, что везде цветы. Вот. Даже такие лампочки красивые, посидеть можно. Вот снова клумба с цветами. Около магазина, это, видимо, фирма Электротехник. И вот везде цветы, ромашки. Классно. Вот где мы остановились, да, вот мы сейчас с другой стороны, я сейчас подошла как раз к парковке. Вот мы как раз припарковали здесь машину. Вот это вокруг это все гостиницы и отели. Вот это тоже небольшая гостиница с апартаментами. То есть здесь все в отелях и в гостиницах, потому что очень много приезжает людей отдыхать. Здесь вот такая красивая винтовая лестница. Очень красиво. Мы гуляем, наслаждаемся. Все равно еще не хочется заходить нам в отель, потому что прекрасная погода, и мы решили прогуляться. Еще и Доминик сказал: мама, я сейчас тоже спущусь и пойду с вами гулять. И вот там лес. Вот и Доминик к нам идет. На улице уже темнеет. Мы вот тут пришли, сидим. Нам включили вот на столе свечку. Доминик заказал колу, я заказала яблочный сок. Хотим просто посидеть и что-то холодненькое выпить. Потом уже пойдем домой. Ja, werde ich aber nicht. Ist auch schön da oben. Das sind Wohnungen, sehr bestimmt, da leben nicht. Ich weiß, Das ist auch nicht schlecht, ja, ja klar, sag ich ja. Ich habe mein Haus gesehen, das ist über 500 Jahre alt. Доминик
Wie Aber es aus? ist immer noch schön, oder? Die haben renoviert vor 20 Jahren. Ganzen Haus aus 30 Holz. Jahre haben sie renoviert, aber ganz komplett etwa 500 Jahre. Das ist schön. Boah, einzigartig. Also, Schön nicht so, oder? Doch, schön, очень. На башне бьют часы, 9 часов вечера. siehst du heute schon. Так классно. А мы наслаждаемся. Нам принесли наши напитки, которые мы заказали. Я пью яблочный сок. Очень Это вкусный. так вкусно. Нам принесли наши напитки. У меня яблочный сок. Очень вкусный. Очень вкусный. Натуральный яблочный у меня сок. У Доминичка Ну, кола. она вообще цветная. по-другому вкусная. Вкусная, да. Вкусная. Чем вы пили там в Чем другом мы месте, пили да. там, да. Очень все вкусно, мы наслаждаемся, сидим. Сейчас мороженое мое уже придет к нам. Принесут, давай. Доминик заказал еще мороженое, сейчас ему мороженое принесут. Dankeschön. Danke. Dann würde ich 11,10 € kriegen. Und 12. Dankeschön.